Так, Volkswagen Crafter с ходовой идет не просто шум, а грохот. Ну, шаровый менял недавно, наконечники менял, все резинки в норме, но грохочет. Короче, знаете, что еще стучать может? Суппорт. Вот здесь вот втулочки есть, вот новые у меня здесь покажу, вот здесь. Они когда разбиваются, начинается вилка, слышите? Вот здесь вот люфтит, видите? И грохот вот. А когда едете, грохочет сильно. И отдает как раз колеса. Вот такая вот штука может быть. В общем, оно вам покажу. Вот здесь втулочки разбиваются. Здесь, видите, они как ходят без всяких. А тут люфт появляется со временем. Ну вот 1500 прошло.